Короче, чисто американские улицы. Очень схожи. Я нахожусь в Коста-Рика. Двигаюсь в поиске русских. Но нужна помощь, ребят. Короче, хочу показать вам, как тут собирают мусор. Короче, ребята все бегом делают, бегом. Такие же пожарные гидранты стоят, как в Америке. Короче, какое замечание хочу сделать. Город огромный, движняк, но ни одного бычка нигде не валяется. И мусора нету. Короче, что я хочу сказать. Здесь в плане торговли еще круче, чем в Турции. Ходячая реклама, короче, с колонками на крыше. И, короче, тут все улицы похожи на друг друга. Вот именно вот в этом районе. То, что я снимаю, это совершенно разные места. Короче, ребят, зашел. Сейчас в церковь зайду помолиться. Какая разница? Бог он везде. Не знаю, снимать можно или нет, но если нельзя, тогда просто выключу камеру. Получается, мы будем подниматься вон в те горы. Там русская православная церковь. Как раз туда и держим путь сейчас. Коста-Рика. Так, ну это аэропорт.
Короче, приехал я тут высоко в горах. Вот она стоит, русская церковь. Но как позвать их там кого-нибудь? Все закрыто, ворота закрыты на замках. То есть туда внутрь доступ абсолютно закрытый. Сейчас буду пробовать как-то узнавать что-то.